Когда-то, давным-давно, ходили в поисках новых земель два брата, Словен и Рус. И добрались они до озера, которое назвали Ильменем. Вытекала из озера большая река, и старший брат основал на том месте город Словенск Великой, а младший на слиянии двух рек построил Русу. Но пришли чужеземцы и остались на месте городищ груды пепла. Только через много лет вспомнили славяне о земле своих предков. На пепелище возвели Русу и назвали ее Старой Русой. Так повествует легенда о рождении этого города.